Каминчик почищенный и остывший ждет своих докторов. И доктора каминов и буржуек, монтажники канала «С нами тепло дома» прибыли на место. Сначала давайте посмотрим, в каком состоянии дымоход. Иногда хозяева просто не видят, что творится там вверху. Вот, пожалуйста, полюбуйтесь. Это все, что дымит, горит, воняет и мешает спокойно, хорошо работать камину. Это все, конечно, нужно убирать. Ну и, конечно, мы заглянем внутрь, смотрим, просвета нету, темное царство, нужно приступать к работе. И сейчас мы покажем, какой результат после нашей чистки. Пожалуйста, канал «С нами тепло дома», выезжаем по Запорожью и Запорожской области. Пожалуйста, полюбуйтесь, все чисто, небо видно, звезды тоже. Обращайтесь, если хотите такой результат.